XVI столетии в Башкирию с реки Вятка переселились удмурты. Отсюда и название «человек с Вятки» – Ватмурт, удмурт. В XVII веке, но был такой постоянный поток удмуртов, которые не были довольны русификацией и евангелизацией. И они убежали в этих свободных землях, где мусульманство не давило на них. И они могли жить как хотели, вот платили налоги, но могли жить как. И таким образом они получили влияние от местной культуры татаро-башкирской, тюркское влияние, и это видно в костюме, это видно в песнях, это видно в языке. Но они тоже по характеру другие, они более как-то сильные. Меньше, на них меньше давили, и поэтому они более упорные. Но есть в этнографической литературе и вторая версия, что этноним удмурт переводится как род, племя и сообщество людей. В религии же удмуртов есть свое сочетание между православием и язычеством. Ведь недаром у них даже есть праздник, который называется «Ночь выхода мертвых», и очень распространен именно культ предков. А вот на южных удмуртов влияние оказал ислам, поэтому они исповедуют мусульманство. Мы считаемся южными удмуртами. Алнашевский район, у нас много очень тоже родственников там. Мы по сей день они ездят друг к другу, знают друг друга. И в других районах, Татышлинский, Калтасинский, они относятся к северным удмуртам. У них обычаи тоже, они до сих пор соблюдают язычество, до сих пор у них моление. Здесь представлена удмуртская изба. А в любой удмуртской избе такая интересная часть, угол, это женский угол, Кшнопал-Серек. В этом углу как бы находились женщины, замужняя женщина. И, конечно же, здесь кровать, на которой она спит. Обязательно здесь люлька, потому что удмуртские семьи, особенно в старину, имели очень много детей. И каждый желающий в этот угол не мог просто так зайти, не было такого разрешения. Мы видим, что в этом углу, конечно же, представлена одежда удмуртской женщины, потому что любая девушка с самого раннего возраста должна была уметь прясть. Девочки с 6-7 лет уже имели прялку, садились за эту прялку и учились работать. Дальше в течение всей жизни женщина-удмуртка должна была обеспечивать семью одеждой. То есть они ткали, был ткацкий станок в любой удмуртской семье. И, конечно, все это готовилось, изготавливалось руками. Вот здесь представлены платья различных покроев, разных красок. Преобладали цвета, это желтый, красный, черный, белый. Черный цвет – это цвет земли. Конечно же, вот платки обязательно были у женщины, потому что каждая женщина должна была, особенно замужняя женщина, покрывать голову платком. И ходить без платка не разрешалось. Дальше цвет земли, цвет солнца, желтый, красный. И белый цвет – это цвет чистоты. Они преобладали в костюмах. Костюм удмуртской женщины составляет платье, фартук и камзол. Здесь представлены костюмы самотканные. Конечно же, наши бабушки в старину очень много имели в своем сундуке таких платьев. Замужняя женщина должна была иметь около 20-25 платьев. И каждая девушка уже с ранних лет задумывалась о своем приданном. То есть они готовили себе костюмы приданное, и обязательно у девушки должен был
быть сундук. И у закамских удмурток обязательно в костюме есть такой момент в платье, это сюзы. Вот. В платье вот такая часть оборки. Она длинная, около 50 сантиметров должна была быть, иногда и ниже. Почему? Потому что в старину надо было обязательно прикрывать область пуповины. Это такое место, которое нельзя было показывать. Оно должно было быть защищено. И вообще удмуртки должны были прятать руки, ноги, голову. И вот эта часть платья сохранилась по сей день. По-удмуртски это называется сюзы, а по-русски оборка, наверное. Так, я точно не могу сказать. Только в Татышлинском районе вот такая форма. У закамских удмуртов Татышлинского района есть вот в костюме такая безрукавка камзол. Это влияние тюркской культуры. Это такая своеобразная безрукавка. Очень ярких цветов они бывают. Зеленого, синего, красного цвета. И вот такие вот ленточки уко, как мы называем вот эти вот ленточки, они желтые чаще всего бывают. Камзол, он как бы неотъемлемая часть удмуртского костюма закамских удмуртов. Начала с маленьких лет. Мама учила нас шить. Она сама нашила и нас в школу отправила, и фартуки, и костюмы. Так мы и научились. Сейчас я много шью. Национальные костюмы так много заказывают. И Москву, и все заказывает. Я отправляю, они сами приезжают, национальных костюмов из Свердловской области, есть Челябинска, сколько уже заказывали. Вот эти национальные костюмы я уже сама так шила, начала шить. Они старенькие, с узорами там, чтобы много носилась. Надеваем платок. Этот платок специально наряжает подружку невесты. Она называется девичий наряд. Именно в таком наряде девушка со стороны подружка невеста приходит на свадьбу. Копеечки, денежки, обереги, все вот это полный наряд вот такой вот. Только сейчас у нас в данный момент нету шорт-дерем называется. Оно белое такое, красивое, праздничное, которое только надевает ее на свадьбу. Этот платок показывает, что у девушки подружки пришли. Они именно отдельно одетые. И с ними вместе приходит еще сваха. Она в кокошнике в дуляти. Она приходит вместе с этими девочками уже на свадьбу. До свадьбы в кокошнике приходит только сватать. А вот на свадьбу втроем приходят 2 девочки и сваха приходит, сидят на свадьбе. В красном углу. Девичий наряд, вот специально таким бантиком называется. Щуроконол. Щуроконол называется, значит. Девушка с бантиками. Когда вот девушка выходит замуж, ее накрывают вот таким платком. Это платок невесты. Платок невесты красного цвета, цвета солнца. И вот цвет чистоты белый, невинности. Это тоже преобладает в платке. Ею накрывали невесту. Невеста шла с коромыслом, с ведрами за водой. Не надо было показывать лицо невесты. Потом уже, когда она принесет водичку из родника, открывали
именно лицо невесты, пили воду из родника, давали денежку, и после этого можно было уже смотреть на лицо. Это вот на голову называется джеркертет. Обязательно замужняя женщина, вот эта вещь должна быть здесь на голове, под каждым под платком. Это носилось повседневно. Не только вот на праздники носили. На праздник было отдельное, а на повседневные дни на работу, видимо, и волосы придерживала, она и помогала. Вот это вот наряд. Тоже здесь узоры красивые есть, но они стерлись уже. ткацких станках горизонтального типа. Но ткань была как льняная, как из крапивы, конопли, так и шерстяная, то есть из овечьей и козьей шерсти. В основном из козьей и овечьей шерсти ткали верхнюю одежду, кафтаны, для того, чтобы было теплее. Вот этот холст, видите, как она была в рулоне была у мамы. В рулоне была она у мамы. Это она работала над ним ночами, днями. Я помню, как маленький еще была, лен, привозили лен с поля, возле вдоль реки, складывали, мочили, вот я помню этот лен, когда лен, потом сушили, потом, значит, били, помню, какая такая штука была, они били ее, она мохнатая превращалась, как нитка, превращалась в нитку. И вот я помню, как в детстве мама над льном работали, прежде чем такую красоту сделать, это очень адский, видимо, труд был. Представьте себе, все вручную. Вот такой ширины на ткацком станке они вот делали, ткали и друг к другу пришивали, шили платье, шили, значит, вот всякие вот камзолы шили, дукес называется еще у нас, у мужчин дукес такой же, у женщин выделян, а у мужчины дукес, назывался дукес. Точно такого же типа, но именно не такой крашеный, не такой красивый. Мочать каландаря, уркамылы жудары, сазалок маландаря. Хорошо на Волге жить, ходят пароходики, незаметно, как проходят молодые годики. Чем я начал заниматься, начал работать в клубе директором. Раньше в клубах костюмов не было, ставить концерты, спектакли. Вот. Когда я нужда нас заставила научить шить самому. И это брали материал и шили костюмы. Кроме костюмов я и делаю головные уборы, нагрудники. Вот здесь чистое серебро вот тут. Серебро, говорят, это защищает от разных как испортит. Старики раньше так говорили. И мужчинам шью это, для молитвы это, халаты. Могу показать. Вот это называется молитвенный халат. Но традиционно мужской и женский костюм состоит из рубахи, которая называется дерем. Вот позади меня, как раз на манекене, у нас и торчит воротничок мужской рубахи, который называется пиасмур дерем. Ну а сверху мужчины обязательно одевали пестрединый кафтан под названием шор дерем и обязательно подвязывались плетеным шерстяным кушаком путом. Штаны у них тоже шились из яркой ткани под названием пестрить и украшались тканым выбранным узором. Мамин пояс на станке соткала, теперь хочу рассказать, как она красила нитки. Раньше крашеных ниток не было. Она брала квас, кипятила этот квас, и туда ложила соль, добавляла краску. И вот, понимаете, она не линяет, она вообще не линяет. Видите, каких только здесь красок нету, но она не линяет. Очень хорошая, стойкая краска выходит. А вот женский костюм ходила рубаха под названием дерем, просто дерем.
Она была как в полосочку, так и в клеточку. Примечательно, что в клеточку женщина одевала платье после рождения первенца. И считалось, что чем больше клеточек на платье, тем больше сыновей подарит женщина своему мужу. Поверх платья ударом обязательно одевали передник, фартук под названием ашет, который также ткался из пестреди с яркими выбранными узорами. Поверх платья обязательно одевали кафтан из черного цвета, шелсон из сатина, такой вот фабричной полушелковой ткани. Забан называется, забан. Это старинная, очень старинная повседневная одежда у женщин. В этой одежде ходили на работу. А на праздники была другая одежда. Вот мамино платье, вот это розовое платье красивое. На каждое платье, на розовое платье у нее был белый фартук, на бордовое платье у нее был синий фартук, на темно-синее платье был фартук светло-голубой. И она подбирала по тонам. Верхняя одежда, это делян по-нашему. Вот это уже замужние женщины одевают на праздники. На праздники идут, на свадьбы, на гуляние идут. И одевают вот такую одежду поверх вот платьев. Вот таких вот платья вот удмуртские, широкие, они красивые. И обязательно должны быть в клеточку. Если платье большими клеточками, а фартук должен быть меленькие клеточки. А если мелкие узоры, а фартук должен быть крупным, клеточки должны быть. Как любые женщины, удмуртки обожали украшения. Носили как ожерелья, так и нагрудники из серебряных монет. Среди украшений с серебряными монетками есть у нас маллай, головное украшение. Это такая шапочка, и вот такие монетки прикреплены. Дальше у нас идет сакал под подбородком. И есть у нас ошет. Вот. Сарга, вот эти вот сарга. Это тоже служит своеобразным украшением любой женщины, потому что они придают красоту образу. Интересный звук издавали вот эти серебряные монетки. Отпугивал нечистую силу. И всегда вот эти монетки, они придавали особую красоту удмуртскому образу. По головным же уборам мы могли сами определить, кто перед нами стоит – девочка, девушка или же замужняя женщина. Так, например, девочки и девушки носили налобную повязку под названием манлай. А вот когда девушка уже уходила замуж, она ее меняла на другую налобную повязку под названием чак-чак, обильно украшенную монетами. Прабабушки. Теперь мы вот, смотря на это, все стали восстанавливать такие вот, точно такие же. Это ручная работа. Оно все вот блестит. Видите, ленточки уже стерлись, но их носили до конца. Вот это вот нагрудной, это оберег. Называется это чертокертет. Замужные женщины носят это даже повседневно. Раньше носили, сейчас только на праздники одевают, очень мало осталось. Но мы стали восстанавливать. У нас уже многие сделали нагрудные, вот эти вот манисты повесили. Очень красиво. Нижний наряд, он называется мурес-аш. Здесь тоже копеечки. Это тоже женский оберег. От всяких нехороших нечистей говорилось раньше. Оберегала человека вот эти вот копейки. Маниста. Вот она вот такая вот. Ее одевает у нас женщина-сваха. Вот этот кокошник одевает. И идут, значит, сватать невесту. Это головной убор называется айшон. Там в этом вот Удмуртии айшон говорят, но айшон, по-нашему тоже айшон. Этот наряд у нас именно надевает сваха, которая должна пойти сватать невесту. И люди уже знают, что это большая сваха. Кудо туляти называют нас туляти, а свата кудо тоже говорим, по-нашему тоже кудо. И вот едут сватать невесту именно в этой одежде. Эту сваху сажают в красный угол, именно в красный угол.
подаются им, когда если невесту, значит, согласны выдать замуж, значит, угощает. Блинчики такие мылем называется. И именно кусок мяса, где ножку гуся сватям дают, значит, заворачивают блинчики, да, и подают. Если, значит, не хотят отдать невесту замуж за этого жениха, ложат суп, соль и подают гостям, которые сватья придут, сядут за стол. Они уже знают, если суп соленый, значит, уже невесты не будет. Вот это хорошо я запомнила. Вот. Такой обычай. Сверху на лобной повязке одевали обязательно платок. Но когда уже женщина была преклонного возраста, имела множество детей, она полностью снимала головной убор и меняла его на дастар, полотенцеобразный убор белого цвета. Когда я надеваю наряд свахи, я обязательно, эта чалма должна быть на голове, и она должна висеть закрытая поясом, закрепленная поясом. Это вот мамина вот работа. Не меньше 200 лет тоже. Какую красоту создавали люди. Без чалмы, женщина, мама говорила, без чалмы, без платка раньше женщины вообще не выходили и не ходили ни перед свекровью, ни перед свекром. Исходит, конечно, тепло и от этих украшений, и от тех платьев, которые особенно от самотканных, потому что думаешь, вот наши прапрабабушки сидели за ткацким станком, они ткали длинными зимними ночами свои платья. О чем они думали? И вот даже когда спрашиваешь у молодых девушек, когда они танцуют, вот в народном коллективе, например, шулдыржит у нас, девушки танцуют в этих костюмах, им хочется одевать именно самотканные костюмы, потому что, как сами признаются наши дети, наши девочки, от них исходит тепло. То есть тепло, которое идет уже много-много веков и дошло до нас. Конечно же, хочется беречь эти платья, одевать их, вспоминать и любить нашу родину, наш народ, нашу историю, историю нашего удмуртского народа.